Давайте немножко внимания. Мы готовы начать такую нашу небольшую процедуру открытия. И у нас присутствует глава Верховажского района Александр Васильевич. Сейчас он скажет несколько слов приветствия. Просим внимания. Дорогие участники, я рад вас всех приветствовать на Верховажской земле. Пусть Верховажье принесет вам удачу, победу. Лес – это действительно великий. Со времен Петра I леса Верховажского района являются заказником. Именно с этих мест он брал лес краевой для создания флота, проведения сосны. Помимо этого, вы сейчас проедете по дороге, по которой шел наш великий российский ученый в Москву учиться, Михаил Васильевич Ломоносов. Это именно будет эта дорога. Поэтому желаю вам приятных впечатлений и, конечно, победы. Богом. Огромное спасибо. Чего не открывай? Ладно. Давай левую. Дорогие друзья, буквально теперь как будет старт нового ультрамарафона. Нам очень приятно, что Верховажском земле. Большое спасибо за помощь. Говорит Большой, Александру Васильевичу Нову. Наверное, помощь каждому марафон. Мы надеемся, что он будет у вас реализован. Ваши отзывы все читать на нашем сайте. Несколько слов технической информации. Внимание. 1000 километров. По силам такие стартует без типа. На трассе транспорт 50 километров, на трассе нас соблюдаются правила дорожного движения. Несмотря на то, что стоит много контролеров, вся трасса размечена. Буквально 40 минут назад приехал у нас квадроцикл, проверили разметку дополнительно. Поэтому будьте внимательны, ведите особенно сведения у ребенка, местных жителей. Девушки, добирайте, товарищи! Итак, старт на дистанцию 100 километров и 50 километров в 11:10. Старт на дистанцию 40 километров. Юрий пришел проверить, что нет у нас практиков в конце не стояли участники с номерами 220 и далее. Так, я надеюсь, все понятно. Сейчас прямо со старта спускается вниз, поворачиваем направо, стрелочка и домов налево. Володя! Володя!
3 пункта питания на 16 километре, 29-м, 38-м пункте. Гиней, бананы, мармелад, печенье, бутерброды, икрой, соленые огурцы, изотоник, вода и еще один на переходе без управления. Знаешь что, может день остановимся, если набьем. На пунктах питания. Буду экономиться, конечно, у меня воды много. Так, мы сейчас этот ехал, да? Тогда быстро, я заранее там не тимся, я включусь. Типа стаканов налью. На полтинника я помню. 15 секунд до старта. 5.